Здравствуйте, друзья! Сегодня я расскажу и покажу, как сделать настойку из чеснока, меда и яблочного уксуса. И это сочетание называют энергетическим чудо-эликсиром. Отдельно ингредиенты действуют в локализованном спектре, а при смешивании и настаивании они переходят в более доступную для усвоения форму. Мед – природный антибиотик. Имеет в своем составе многочисленные активные соединения. Мед приносит организму человека огромную пользу. Он снимает воспаление, ускоряет регенерацию клеток, нормализует вязкость крови, повышает эластичность сосудов, укрепляет иммунитет. Чеснок активирует силы организма, повышает иммунитет, помогает бороться даже с онкологическими проблемами. Чеснок улучшает работу сердца, чистит сосуды, участвует в процессе нормализации артериального давления, обладает желчегонным эффектом. Он уничтожает и выводит гельминтов и одноклеточных паразитов. Яблочный уксус укрепляет стенки сосудов, повышает иммунитет, очищает организм, ускоряет сжигание жиров, усиливает аппетит, нормализует процесс пищеварения, растворяет холестерин, улучшает состояние и вид кожи при регулярном употреблении. Нам понадобится мед, чеснок и яблочный уксус. Рецепт будет написан под видео в описании, а я буду делать свое количество настойки. Для этого смешиваем в блендере, измельчаем чеснок, мед и яблочный уксус. Такая смесь – сильный стимулятор иммунитета. Смесь помогает при ОРЗ, вирусных инфекциях, гриппе, проблемах с суставами, гипертонии, повышении холестерина, нарушении обменных процессов в организме, бесплодии, истощении организма, хронической усталости, при стрессе, при атеросклерозе и комплексной терапии онкозаболеваний. Это далеко не полный список, с которым справляется целебный напиток. Это средство имеет пробиотическое свойство. Настойка ускоряет в организме процесс жиросжигания, очищает, нормализует обменные процессы, улучшает деятельность нервной системы и способствует процессу похудения. Эта смесь является ценным препаратом в восстановительный период после перенесенного инфаркта и инсульта. А людям старше 50 лет рекомендуется употреблять этот напиток в профилактических целях, а также эта смесь помогает замедлять процесс старения. Приготовленную смесь ставим в холодильник под плотно закрывающуюся крышку. Настойка будет готова через 5 суток. Готовый продукт перемешивают и пьют за 20 минут до приема пищи по 2 столовых ложки. Продолжительность лечения зависит от заболевания, от 2 месяцев и больше. Перед употреблением этой смеси проконсультируйтесь со своим лечащим врачом. А если у вас аллергия или непереносимость какого-то из этих продуктов, то вам не следует этого принимать. Всем крепкого здоровья! Если вам понравился рецепт, пишите комментарии, ставьте лайки, делитесь с друзьями этим рецептом и подписывайтесь, кто не подписался. Всего доброго, до скорой встречи!